З нами на зв'язку Муса Мусала громадський громадській Шкері. Шкерії, пан я вас вітаю, слава Україні. Героям слава добрий день. Муса, там російські пропагандисти навіть кажуть, що Десь Кадиров не з'являється вже на публіку більше 18 днів. Ось В останній, нібито його бачили на відкритті меморіалу його батькові в Грозному. Як ви вважаєте, чи... Чи це щось означає, тому що знову ж таки, одна із, із голів благодійного фонду Русь сидяща» Ольга Романова заявила, що Кадиров нібито перебуває в одному з найпопулярніших місць для переговорів та приховування капіталів, де він має велику резиденцію. Ну, по-перше, чи це означає, що, що Кадиров сидить в Дубаї, і те, що він надовго не з'являється на публіку, як це впливає на життя в Чечні? Но на сегодняшний день Рамзан Кадыров отстранен от публичных высказываний федеральным центром после того, как последней капли, можно сказать, было это попытка выкрутиться Рамзаном Кадыровым в ситуации, где был сбит пассажирский самолет азербайджанских авиалиний над над небом в небе Грозного. Вот после этих событий, ну, после того, что произошло, после в спешном порядке приехал Бастрикин, глава Следственного комитета Российской Федерации, организовал встречу силовиков на месте и устроил разнос каждому практически силовику, который там находился, в частности, и устроил такой же разнос и Рамзану Кадырову. С тех пор Рамзан Кадыров отстранен от публичных высказываний, то есть ему запретил федеральный центр публично выступать. Чи это означает, что э, Равзан Кадыров має пересидеться певний час, чи это не завжди его усунуло, как вы Да, сложно сказать. Это отстранение имеет какой-то период, либо он сейчас в таком подвешенном состоянии и будет ли это. Это, а приведет ли это к отставке а, Рамзана Кадырова и назначит ли на, на, на его место нового главу республики. Сложно сейчас сказать. А ось, говорячи про цей літак, як він відреагував, можливо, вам щось відомо, ну, тому що відверто кажучи, я або не знайшла, або справді не побачила якогось саме його вибачення, щоб він взяв на себе провини його пояснення, що сталося, йому заборонили говорити про це, чи він побоявся, чи не захотів брати на себе відповідальність. Ну, ситуация Рамзана Кадырова на сегодняшний день, на мой взгляд, она крайне сложная, потому что и объяснить он не может, выйдя в публичное пространство, почему много-много дней нет Рамзана Кадырова на публике, почему он не комментирует те или иные обстоятельства, он это говорить не может. И поручить своим нукерам, последователям Рамзана Кадырова, чтобы они объяснили, почему Рамзана Кадырова нет в публичном пространстве, тоже не в состоянии. Более того, Рамзан Кадыров, он очень чутко чувствует, когда настроение федерального центра меняется в негативном формате в отношении Рамзана Кадырова, он очень чутко это чувствует. И сейчас он, как на острие ножа, ходит по тонкому льду, можно сказать, и очень сильно опасается резких выпадов, резких высказываний. В общем, Рамзан Кадыров когда-то говорил, что э, если Владимир Путин ему скажет, то он в кусты. То есть получилось, что Рамзан Кадыров сейчас просто прыгнул в кусты и сидит в этих кустах. А как вы считаете, а может замыслиться на Кремле про замену Кадырова? Если так, то на кого? А сложно сказать, на кого именно Кремль поставит после Рамзана Кадырова, но заменить Рамзана Кадырова Кремлю не составит абсолютно никакого труда. Мы видели много раз, как. Воді мірапутіна вдруг водночас оказували з губернаторами каких то країв Российской Федерации. Поэтому для Кремля это не составит никакого труда. Адам розглядається ось цей э, син Кадирва, який має мені здається так багато нагород, так багато всього. Він розглядається Кремлем як э, наступник э, Кадирова. Это такие мечты Рамзана Кадырова? Нет, конечно, абсолютно. Ни один сын, ни один приближенный, ни один родственник Рамзана Кадырова не рассматривается федеральным центром как следующего главу, главы республики. Потому что в данном случае всю грязную работу выполнил по, по покорению, можно сказать, чеченского народа, выполнил Рамзан Кадыров. Дальше морать руки и выполнять грязную работу в отношении чеченского народа уже нет никакой надобности. Муса, а ось те, що, як ви кажете, Кадиров стрибнув у кущі, і те, що він зараз відсиджується, чи це відчувається в самій Чечні? Чи можуть цим скористатися люди, які не підтримують політику Кадирова? Ну ми ж розуміємо, що на чи всі його підтримують. Багато хто пам'ятає звільних ічкерівців про те, що він є зрадником? Ось чи можемо ми вважати, що там це відчувається і можуть розпочатися можливо якісь рухи або вже вони. Ее, которые не ну, такая ситуация могла бы развиваться в Чечне, если бы все, чтобы э, концентрировалось на личности Рамзана Кадырова. Это далеко не так. На сегодняшний день власть Рамзана Кадырова держится на штыках российской армии. А на сегодняшний день более 150 тысяч тысяч группиров. Тысячная группировка войск находится на территории Чеченской республики. Соответственно, именно эти войска и держат под контролем Чеченскую республику, не Рамзан Кадыров. И это говорит о том, что у чеченского народа, который сегодня находится на территории Чечни, нет никаких возможностей для того, чтобы снова взять в руки оружие и объявить о восстановлении своей государственности. 150 тисяч росіян війська в Чечні, плюс ми маємо як розуміти додати туди туди ще ось це військо кадиров, ось цих кадирівців. Так ми їх називаємо воїни з Тіктока, тому що саме вони заходять на тимчасово поні землі України, знімають Тіктоки, і ми бачили, як вони знімають токи, як вони стріляють по кущам в тому числі. Ось чи не небезпечно це зараз для самих цих кадирівців? Мені здається, їх менше ніж 150 тисяч. Ніж російської армії. Чи можемо ми думати, що вони і бояться російську армію з цих 150 тисяч, і вони виходять слабші у себе ж на землі. А имеется в виду Кадировці? Так. Якщо <сум> федеральний центр сьогодні прикрасить фінансирование силових структуры в Чечні, то з так званої армії Рамзана Кадирова останется максимум тисячі років. Тысячи человек. Какая у них зброя, и чьи у них зброя? Дело в том, что за последние ну, 20 лет, если так взять, вся наука, военная наука, которой обучались эти кадыровцы, это питать, унижать, насиловать, красть, ну, заниматься мародерством. И как мы видим на протяжении трех лет то его бежать с поля боя, вот, вот, эти, вот такие воины, они абсолютно никчемные. Они не имеют... Почему? Даже если у них танки будут, даже если у них вертолеты будут, они не смогут воспользоваться ни танками, ни вертолетами, потому что макс, их максимум – это стрелковое оружие. Они не умеют управлять даже э, ПЗРК, то есть э, износным ракетным зенитным комплексом. Даже им пользоваться не умеют. Я полагаю, а почему Кадыров в Кущи самый в Дубай, почему самый в ту Украину? У меня нет такой информации, что Рамзан Кадыров сейчас, вот в эти несколько недель он посещал Дубай. Вот. Но есть информация, что Рамзан Кадыров пытается переоформить недвижимость, которая находится на территории арабских стран. на на другие лич, на другие физические лица пытается проконтролировать ту ситуацию, где э, его финансовые под, ну, сбережения, которые он вывез из, из России, э, сохранить, то есть эти финансовые. Вот вот такая информация есть. Ну, це тоді справді означає те, що вже не задоволені в Кремлі Кадировим, і він намагається зберегти принаймні те, що вкрав, те, те, що купив на вкрадені гроші, і є значить якісь певні підозри, що ну що можуть сказати збирай свої речі і уходь. Правильно ж, але тут питання в тому: а яким чином Кремль тоді його замінить? От як ви це бачите? Ну тобто, вони кажуть, ти нас не влаштовуєш, і що вони з ним роблять? Вони. Його садять як військового злочинця, чи а вони просто його знаєте, відправляють на пенсію, як Янкович на пенсії, Башарасад на пенсії е, десь в Росії. от Що тоді буде? Чи ви бачите, як, як буде розвиватися цей сценарій? Ну я вважаю, що після того, як Рамзан Кадиров буде уволі, зберігати життя придумывать под него какую-то должность, обеспечивать ему какую-то пенсию или дать возможность просто уехать в арабский мир, Российская Федерация это все не рассматривает. Единственное, на мой взгляд, Россия рассматривает, что он в одно утро просто не проснется. При тому, що чутки про його розмови, про те, що в нього дуже погано здоров'я вже були, і я пам'ятаю, здається, літом 24-го року вже були чутки про те, що в нього навіть 23 року, та 23 року, вже були чутки про те, що нібито і нирки відмовили, і пересадка нир, нирок у нього була, і все, і ніби він навіть помер. Можуть списатися просто на здоров'я, думаєте? А, ну, У нього є проблеми з здоров'ям. Да, у него с разной периодичностью накатывает волна, где он даже на ногах стоять не может. Но есть дорогие препараты, которые дают ему возможность, э, давали, по крайней мере, возможность выходить в эфир и э, говорить неразборчиво. По, по большому счету даже мы чеченцы, когда он говорил на чеченском языке, они не, не могли понять суть его речи. Поэтому да, э... у него есть проблемы со здоровьем. Муса, от Стосовно того, якщо будуть ну, міняти Кадирова, чи це все буде так само стосуватися і його сім'ї. Тому що знову ж таки є інформація, чому я говорила про Дубай, тому що двоюрідний брат Кадирова він зараз купує віли в Дубаї, вже він купив чотири віли вартістю більше 20 мільйонів доларів. Але тут питання: якщо Кремль захоче, то він буде? ну як, буде просити зникнути лише Кадирова, чи його сім'ї також щось загрожує? Ну, недвижимость, которая якобы и его родственник купил эту недвижимость куплена очень давно, с разной периодичностью, в разные времена, эта недвижимость переходила от одной фамилии к другой фамилии. Вот так она кочует, И, наверное, до, до тех пор, пока Рамзан Кадыров будет иметь такое влияние, это будет как бы перекочевываться. Рамзан Кадыров допустил, на мой взгляд, самую большую глупость, замазав э, своих детей в войне против Украины. То есть он своим детям не дал никакого шанса, чтобы в будущем они могли сказать, что это не мы, это наш отец, мы вообще ни при чем. Мы все видели эти показательные ролики, где они стреляют в сторону Украины, где они, э, у них у каждого э, по по какой-то счастливой случайности оказывался украинский пленный, и показательно они его привезли в Грозный, вы издали отцу, то есть Рамзану Кадырову. То есть это говорит о том, что Рамзан Кадыров либо намеренно, либо по своей глупости э, обрек своих детей на будущее, где они будут преследуемы. А, Скажите, пожалуйста, войны в Украине, За яких умов ми можемо побачити е, дистанцію, що е, почав Кадиров дистанціюватися від цієї війни? Чи ми цього вже не побачимо? Що навпаки, враховуючи претензії Кремля до Кадирова, він буде навпаки ще більше ну, підкидати ось е, підкидати в цей вогонь війни якихось заяв, якихось дій. Ну я би не сказав, що Рамзан Кадыров дистанціюється від української війни. Я, Ні, думаю, я якраз що... кажу, муса. Я якраз кажу, що можливо, Кремль так буде впливати, що він от зараз буде або дистанціюватися, або навпаки буде все більше і більше входити в це. Ну он намагається. громкие заявления делал 84 тысячи чеченцев он отправит в Украину он а, долгое время прямо пытался задевая честь и достоинство каждого чеченца а, заставить а, явиться в пункты мобилизации чтобы каждый чеченец который проживает на территории Чечни был задействован и отправлен на территорию Украины ну, это все он делает но а, федеральный центр видит что это бесполезно что никакого эффекта из этого нет. И подразделение Ахмат, оно приносит только в медийном плане, приносит колоссальный ущерб всей российской армии. Тут даже не смог спасти положение алаутинов своими красноречивыми речами. Даже не помогло подразделению Ахмат побрататься с неонацистами, даже это не помогло. Единственное решение, которое, на мой взгляд, принял генеральный штаб Российской Федерации, это укомплектовать подразделения «Ахмат» русскими э, нацист, э, нацменами, национальными меньшинствами, которые проживают на территории э, Российской Федерации, и таким образом обратно бросать в бой под громким названием «Ахмат». А муса, до речі, а як ось це відомо знаєте фотографія там, де сидить Алаудінов, і ось цей російський неонацист, я забула як його прізвище. Мальчик, і... мальчиков, мальчиков, Так, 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 так. І він там сидить з дуже сумними очима. Це би мало підняти імідж цих кадирівців і е, опустити ось цього неонациста? Чи навпаки, ну, Тому що тут питання: ну як же ж цей е, неонацист він на вас таке говорив, він вам ледь не погрожив, а тут ви з ним е, ледь не обіймаєте? Я считаю, что данный союз сыграл на руку только неонацистам. Кадыровцы в этом плане очень сильно проиграли, потому что с момента возникновения подразделения Ахмад, с момента возникновения Кадыровцев, неонацисты, которые очень хорошо себя чувствуют на территории Российской Федерации. Даже когда соприкасались, они уходили э, проигравшие. А сейчас этот союз говорит о том, что неонацисты э, в лице этого мальчика они выиграли. И сегодня у них э, им не нужно ни бороться, ни противостоять, ни воевать с этими э, Кадыровцами. Они уже от себя подняли. Ну, это означает, что часть как такое там, э, Кадыровцев... Э... Ну, не Ну, принаймні. Принаймні воно так стало виглядати, говорячи про от покарання для Кадирова за цей збитий літак і за те, що він десь сховався в кущі, Як ви вважаєте, Путін може почати вимагати від нього примусової мобілізації молодих чеченців? Тому що ми зараз бачимо і Діпстейт пише стосовно фронту. А інші аналітики кажуть, що зараз штурми росіян вони так вони є, і вони продовжують окуповувати тимчасово окуповувати наші території. Але тим не менше ми вже не вистачає. так много людей. Вот Путин может поставить вымогу перед Кадыровым, мобилизовать своих людей? Наглядный пример, для примера, чтобы понимать ситуацию, расскажу вам то, как происходит в Чечне мобилизация. Закрывают какое-то село на равнине, блокируют это село, и кадыровцы по адресу в каждый дом заходят, заглядывают практически в каждую комнату и выискивают молодых ребят, которые призывного возраста. Они уходят, и через два дня, два-три дня, также снова блокируют, но это делают уже русские, то есть э, российские солдаты, и производят точно такую же зачистку. То есть э, тут налицо попытка мобилизовать всех чеченцев. Но проблема в том, что все чечен подавляющее большинство чеченцев, которые сегодня э, свободно живут, можно сказать, на территории Чечни, они все уже задействованы в силовых структурах. Свободных чеченцев как таковых на, на территории Чечни нет. Любой чеченец, у кого есть возможность маломальская возможность получить паспорт заграничный и немножко денег, он тут же решает взять свою семью, своих детей и уехать с территории Чечни. Потому что на, на территории Чечни любой себя уважающий чеченец не может жить сегодня, потому что он постоянно подвергается и со российской стороны, и со стороны кадыровцев преследованием, унижением. А нормально уважающий себя человек не может жить в таком униженном положении. І тут Муса, я вас запитаю те, що питаю так само і в білорусів, наприклад, які виїжджають. Якщо, раніше не якщо, коли почне розпадатися терористична федерація, коли Ічкерія матиме нагоду знову бути вільна, як ви вважаєте, чи усі чеченці, які зараз виїжджають, чи вони повернуться на територію Чечні, а, і чи вони готові будуть брати владу в свої руки? Ну, зараз ми всі... Я считаю, если говорить о чеченской стороне, мы все надеемся и смотрим на то, чтобы Украина победила. Сейчас для нас это важно, потому что это как карточный домик Российской Федерации. Если допустить, что Российская Федерация рухнет посредством Украины, то в одной части Чеченская Республика освободится. Нам нужно только только одно, чтобы на территории, то есть войска Российской Федерации, которые находятся на территории Чеченской Республики, они э, хотя бы закрыли своих базов и не участвовали э, в зачистках э, в разных боевых операциях против чеченского народа. Этого достаточно нам для того, чтобы взять волю в свои руки и снова э, объявить вос о восстановлении своего государства. Дуже хочеться Мусе, щоб Це сталося чим швидше, але ми маємо всі разом над цим працювати. Тому треба допомагати Збройним силам України. Це я завжди кажу до наших глядачів: необхідно донатити, необхідно допомагати своїй армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Муса в громадські діячі Керії був разом з нами на зв'язку. Ви ж напишіть свій коментар, поставте вподобайку, розширте відео, Знайте все, як робити за донат обов'язково на збройні сили України. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі!